Значит, было, было такое действие, все его освещали очень активно, в том числе и средства массовой информации, о том, что э, губернатор наш Александр Петик э, с определенными чиновниками и бизнесменами поехали в по Одессу и подарили экипажу э, десантного катера Кировоград, метеостанцию за 60 тысяч гривен. Ну, человек, который имеет... Э, я как человек, который имеет скаж, определенное отношение к военным, могу сказать, в данной ситуации, когда проходит спецоперация на востоке Украины, когда солдаты, когда Николай Петрович посетил их, говорят о том, что у них нет элементарных условий, у нас сейчас военно-морской флот не находится в стадии войны, каких-то военных действий. Зачем туда, если можно отвести туда, где-то сейчас есть потребность? Ну, колоссально. Ну, это первый момент. Ладно, я просто так заметил. По поводу того, что сейчас стало олег Значит, У нас есть достаточно фактов. Факт, не сплетен, О том, что старая коррупционная схема, которая здесь налаживалась командой Ларина Николаевна, сейчас успешно продолжится нашим губернатором Александром Петер. Эти факты с подтверждением. Я просто, как бы, на данный момент не могу их здесь выложить его. Почему? Потому что, да, потому что есть такая пословица старая. Осведомлен вооружен. То есть из средств массовой информации товарищи узнают, о чем мы имеем в виду и будут это все дело немножко замыливать и так далее. Эту информацию мы готовы подать непосредственно в центр принятия кадровых решений, то, в администрацию президента. И если с нами выйдет на контакт, я думаю, мы добьемся этого, что выйдет представитель этой организации, мы это все выложим. Это первый вопрос автомат просто по поводу депутатского корпуса Есть же еще такой вариант Как э, выражение недоверия К большинству депутатов Мы можем просто сделать момент истины Мы можем обратиться к депутатскому корпусу И посмотреть кто как настроен На проведение деятельности Нынешнего губернатора из депутатов, Потому что э, четко прослеживается Смена элит Которая должна произойти По определенным причинам За которые мы все последние 8 месяцев наблюдаем, она не проходит Настолько старые элиты, которые себя скомпрометировали, и бизнесы политические, они въелись в эту ситуацию, и не хотят ни вправо, ни влево, им выгодно в таком киселе находиться. И люди могут просто проявить себя. Кто проголосует, мы увидим, я думаю, это будет информация публично, мы увидим э, по именам, кто за, кто против. Как вариант. Эта идея пришла просто буквально в голову, и мы можем просто посмотреть непосредственно то, что происходит у нас. Если мы не будем такие, в администрации президента, как минимум, а, а у нашем депутатского корпусе. И ну, будет, я думаю, станет ясно. Если вы меня поддержите, можно будет такое заверное сравнение.